Отстояли с нашими чернобыльцами на Майдане. Много на что у нас открылись глаза. Но мы открыли для себя как люди с восточной части Украины. Вот, вот хочу вам всем сказать. Для меня было очень странно, когда при исполнении гимна Украины весь Майдан. Все Мужчины сняли головные уборы. Для меня это было странно. Для меня было странно, что при исполнении гимна Украины люди стоят как э, в почетном это караули. Для них это гимн страны. И когда они говорят, что э, там такие слова есть... Мы жизнь положим за свою свободу, то перефразируя эти слова представителями партии регионов, я хочу сказать, что они жизнь положат за свои активы. Это поверьте, они так власть даром это не отдадут. По Киеву ходит такое, такое вот, понимаете, понятие зоопарк. Зоопарк находится возле Верховной Рады. Площадь вся возле Верховной Рады ограждена щитами где-то метр тридцать. за этой загородкой, как стадо баранов, находятся люди, которые туда привезли на так называемый митинг. Когда к ним это подходишь и начинаешь общаться, не отворачиваешься когда им предлагаешь сфотографироваться, это вообще из ряда вон выходящие, они убегают. Когда спрашиваешь, откуда вы, он говорит, я с Белоруссии. Так я говорю, в Белоруссии другой президент, у нас президент Янукович, а там Лукашин. Когда в воскресенье, когда в воскресенье проходило вот народное вечер на Майдане, перед тем, как выступал Юрий Луценко, я вот не помню сейчас его фамилия, но это один из тех студентов, которые в 2004 году устраивал Майдан. Это из тех первых студентов протестантов, которые боролись за свободу Украины. И он сказал, уважаемые друзья, я прошу внимания, если кому не интересно, он остановка в одну сторону и в другую. И он сказал, уважаемые господа политики, мы дали вам еще один шанс сделать Украину независимой, свободной и справедливой. И если вы это не сделаете сейчас, то мы с вас спросим. И когда вечером мы пошли в сторону Мариинского парка, я был вообще шокирован. Вся улица, э, как я там, не знаю, ну, Потогрушевского, вся была оцеплена ментами со счетами. То есть они охраняли мирный митинг. От кого? Мы приходили к нему и говорили, ребята, вам тут холодно, приходите к нам чай пить. Они смотрят, и у них в глазах страх. Да, в нашем понятии в Донецке чай это 100 водки. Да, да. Понимаете? Чай у каждого, это в голове чай. Ну, чтобы э, чай был, э, чай надо сделать. Да, Европу сперли.